Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я скачал игрушку под названием Watch Dogs 2. Ну что, игра так себе. Прочешите все. Ничего не понятно, сразу включил играть. Сразу какое-то задание, непонятно, куда-то бежать, ничего толком. Ни фильмы, ничего не показали. Еще надо взломать. Так, на В. Е. Ф. Ничего не понятно в этой игре, вообще ничего. Толком. Обыщите здесь все. Вообще все на английском. Непонятное меню, вообще все на английском. Здесь нельзя переключить. Нельзя здесь переключить на русский. Никак нельзя. Только озвучка. Так. Где она? Ну, в общем, где-то здесь она. Видите, никак вообще нельзя переключить на русский язык. Непонятна вообще игра. Непонятная. Так. С, Р. Что такое, вообще понять не могу. Так, кабель. Ага, нам надо подключиться. Так. Ну, там уже полицаи подтянулись. Все, уже не найдем. Надо сообщить сержанту. Игра плохая, очень вообще плохая. Я бы не советовал в нее играть. Но сейчас пройдем, может, посмотрим. Что здесь? Зря тратишь время. Нет его. Ага. Так это он. У него пушка. Это плохо? На этот случай у вас есть я, так ведь? Засекай. Любопытно. Все. Вошел. Так быстро? Давай без синонимов. Отвечай нормально. Я не очень люблю инопланетян или видеоигры. Это не просто инопланетяне. Да ладно. У кого-нибудь Сейчас посмотрим, что дальше здесь будет в этой игре. Но мне она впечатлений таких хороших не дала. Посмотрим. Кто он? Он... Ретро? Хакер Home Domain Awareness? Этот ретро? Да. Мы же уже говорили. А, я прослушал. Угу. Закрыто. Так, надо открыть эту чертову дверь. Так, инлук. Так, ну посмотрим, что здесь. Игра очень плохая. Это еще на высоких. На ультра я поставил. Качество не очень вообще. Так.
первой части, помню, так можно было. Только я не вижу камеры. Угу. Понятно. Так. Ну все. Вроде открыл. А нет? Ха. Так. Вот это вот что? Так. Кейс. Я взял вроде ключ. Какой-то электронный ключ. Да. Через ноутбук взломал сеть. Так, отключаем. Ну что могу сказать, игра на любителя. Мне она очень вообще не нравится никак. Ничего не понятно. И что там с ним? Он вырос в Окленде, а родился... Короче так, он давно висит на канале DeadSec и вроде надежный. Вот я и решила его потестить. На максимальной сложности, я бы сказал. Удалить свой профиль CTOS почти невозможно. Хочу понять, он умный, упрямый или псих. А сейчас сюда сбежится вся орава полицейских. Ну уже, оставайся, чисто, пошли дальше. Мгм. Чисто, чисто. Видимо, здесь нельзя в настоящее оружие еще брать. Так, мне надо сюда. Мне надо сюда. Все, уже не найдем. Надо сообщить сержанту. Сообщайте, я пока взломаю. Странная графика вообще здесь. Она либо еще не доработана, либо что, я вообще CTOS понять он еще не могу. помечен как подозреваемый в деле о кибервзломе. Он сидел? Общественные работы. Не было улик. Сработали предиктивные алгоритмы CTOS. Ну, если ты в системе, То уже насовсем. Это что там? А я же стрельнул. охренеть. Он это серьезно. Времени нет, запаска скоро врубится. Надо бежать. Слышали это? Да. Твою мать! Посмотрим, что дальше будет. Он собрался в этот ад? Там внутри минимум градусов 120. А он не прост. Идет до конца. Как я понял, видимо, меня люди проверяют, какой я сильный хакер или нет. Он в системе. Продвинулся дальше всех. Так, Это как найти коровий уровень. надо туда. Ядрёна-вось!
как-то идет. Мне надо провести. Да. Как здесь все странно. Кстати, скачал я ее вообще быстро. Вообще быстро. Что и с интернета, что и на компьютер. Почему такой уровень угрозы? Так это я еще управляю. Полная херня. Блин. Или можно... Поменять себя? Кого я возьму? Слишком улыбается. Тоже слишком улыбается. Слишком угрюмый. Веселый. Хитрый. Странный. Озабоченный. Африканец. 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 Ему 37 лет. Пиздец. Ну, лопоухий. Лысый. Давайте его. 36 лет. Оставлю тут лазейку, чтобы потом вернуться, если что. Сори, Блюм, у нас еще остались кое-какие дела. Выходит, покой. Так, теперь бежать надо отсюда. Хакинг. Что-то нужно взломать надо. F. F. Погоди. Начать поиски. Мне надо быстрее отсюда валить. Как он меня видит? Может, тут ничего. Проверим в другом месте. Все чисто. Так. Сейчас они все сюда. Да. Я бежать не могу. Укрытие! Назад, он здесь! Я еще только с прицела могу стрелять. Просто так я не стрелю. Ну уже, покажи личика. Надо бежать отсюда. Кто это там загружается? Да. Так, они серьезно здесь стреляют. Подозреваемого тут нет. Иду дальше. Надо валить сюда быстрее, что их здесь слишком много.
Блин, а я спрыгнуть не могу. Какого хера? Так. Так. Что тут? Твою мать! Ладно. Не будем время тратить. Твою мать! А ну стоять! Спасай. Куда идти-то? Джош, сейчас. Сраный Блюм! В 2013-м в Чикаго удалось внедрить CTOS, охватывающую весь город-систему, призванную обеспечить безопасность и оптимизировать работу городской инфраструктуры. При помощи пары сотен строк кода хакеры загрузили вирус в центральные серверы и парализовали систему. Многие считали, что развитие умных городов на этом закончится. Напрасно. При поддержке напрасно. специалистов Кремниевой долины на территории США появилась новая система CTOS 2.0. К единой сети подключено более 6 миллиардов устройств, собирающих информацию о нашей жизни и призванных сделать ее проще и безопаснее. Сеть проникает повсюду. Но что это значит? От большого брата теперь не скрыться. Тысячи глаз следят за вами и создают подробное цифровое досье, которое можно купить, продать или даже украсть. Игрушки собирают данные об увлечениях детей и отправляют производителям. Умная бытовая техника предоставляет корпорациям доступ к вашим личным тайнам. В любой момент кто-то может перехватить контроль над вашим автомобилем или смартфоном. Вам кажется, что на вас это никак не отразится, но знайте, ваша цифровая тень уже в зоне риска. Страховщики изучают ваш образ жизни, чтобы определить условия страхования. Медучреждения вычисляют год вашей смерти, чтобы понять, стоит ли вас лечить. Изучая ваши действия в сети, специалисты внушают вам, чему верить и за кого голосовать. Ценность вашей жизни измеряется в байтах. Давай, все. Таков новый порядок. Выйти из системы невозможно. Но есть те, кто готов защищать свободу до последнего. Активисты, разоблачители, хакеры – серьезная проблема для новой элиты. Кто они? Угроза или наш последний шанс отстоять свободу? Шанс отстоять свободу. Ну? Я с вами? Да, ты в DedSec. Это был Ситара. тест. А этот зайчик Пойду Джош, я в он банду же Soul хакеров. Ю, так это был ты? Чел, с общагой круто. Профи. Спасибо. Этот псих Рейндж, Нужды большинства. а этот Казанова Гораций. Привет, брат. Привет, чел. Это все, да? Долго же вы меня искали, блин. Вы сами видели, Блюм. CTOS — это не просто управление инфраструктурой. Они насобирали такое количество личных данных, это просто отвал башки. Да. Большой брат и маленький брат. Буквально два в одном. А? Она все видит и стучит на тебя. Спасибо, Джош. И что нам делать? Кувалды и огонь. Нет. Горящие кувалды. Ой, разлив. Столько данных в одном месте. Ты еще заявление не подал, а тебя уже отфутболили. Поздравляем. Вам было досрочно отказано в кредитной карточке. В суде на дом, в страховке, черт. И это еще не худший сценарий. Все эти данные у правительства. Арестуют тебя, мама сказать не успеешь. Так все и было. Как интересно, он Я пиво пьет. понял, почему. Он тот в маске, Знаете который. что? Нахер!
Через маску? Задолбало. Мы хакеры. Мы умнее, мы наглее. Разрушим эту сраную стену. Покажем всем, что такое Блюм. Покажем всему миру, что нас лишают свободы при помощи наших же личных данных. Блин. Ты пьяный уже, походу. Я оставил бэкдор, так что войдем без проблем. Постой. Чего? Он оставил бэкдор, так что для нас дверь открыта. Точно. Привет. Время есть? Ну да. Сейчас. Че-то поздновато для пробежки. Что, копы догоняют? Или я коп. Эй, а я тебя знаю. Тусуйся. Пингуй недоделанный. Сраный Блюм. А я пойду и буду тусоваться. Спи, ложись на песочке. Что могу сказать об игре? Может, я ошибаюсь, но мне она не понравилась. Может, там в дальнейшем будет хорошо, приятно в нее играть. Но мне она вообще никак не вставила. Так что смотрите, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если вам понравилось это видео. Сейчас. Алло, это чья труба? Твоя, новая. А старая где? В океане. Ты же ее туда бросил. Не помню. Упоролась. Приходи в Хакерспейс. Чё? Проверь фотки на телефоне. Так, блин. Ладно, встаем, блин. Йоу, а у кого это я? Да. Отстой. Знатно вчера покутили. Как на Марди Гра. Для начала найди новые GTA шмотки, San а Andreas. потом жди указаний. И подготовь телефон. Накачай по дороге нужное приложение. Черт, так набраться в первый день. Взломал машину. Сейчас вышлю описание цели. Подождайте. Пройдемся еще раз. Внимание! Патруль начал поиски. Не остановлюсь. Я тут еду. Ох ты, тут еще и катер. Тут еще и катер. Они еще и стреляют. А-а-а. Сейчас скроемся, посмотрим. Блин, управление машиной это вообще такой отстой.
Ее виляет, как не знаю что. Тяжело ее управлять. База, потеряли его. Начнем поиск. Бух. Я здесь спрячусь. Меня здесь никто не увидит. Меня здесь никто не увидит. Ха-ха. Ну все, я вроде отстал. Что, дорогие друзья, подписывайтесь на канал. Буду качать новые игры, тестить их.